Понеділок, 19 жовтня, ви дивитесь міські новини. Місто замерзає без тепла. Через низьку температуру з понеділка у школах міста розпочалися передчасні канікули. Усі з нетерпінням чекають початку опалювального сезону. Жовтоводська ТЕЦ до запуску тепла технічно готова. Підприємство працює в посиленому режимі на випадок аварійних ситуацій. На головне питання: коли ж чекати тепла. відповідає директор тепломереж Олександр Плис. Вопрос поставки газа сейчас зависит, в принципе, находится от решения НАК «Нафтогаза». Система наша предусматривает в городе, у нас нет прямой связи с магистральными газопроводами. В районе Казаковой дачи у нас находится ГРС, который контролирует Криворожское управление магистральных газопроводов. От нее стоит, на, на этой ГРС находится задвижка по так называемой ветке завод, которая идет к нашей ТЭЦ. Для того, чтобы открыть данную задвижку, необходимо первое получить разрешение облгаза на открытие этой задвижки. Письмо на прошлой неделе было направлено. Облгаз в четверг направил на КУМК письмо, в котором указано на сегодня открытие данной задвижки. Далее Криворовское управление магистральных газопроводов связывается с Харьков Трансгазом, Харьков Трансгаз соответственно с департаментом реализации газа НАК Нафтогаза по уделению лимитов. Предприятие со своей стороны выходит на НАК Нафтогаз с просьбой предоставить лимиты для начала отопительного сезона. Опять же, информирую, КУМК отправил письмо в, пи в четверг на Харьков Трансгаз по подтверждению открытия, по подтверждению распоряжения Днепропетровсгаза на открытие данной магистральной задвижки. Э -э, теплосеть направила письмо на первого заступника НАК «Нафтогаза» с просьбой выделения лимита э, обосновывают это тем, что у нас нет задолженности по договорам на поставку газа для выработки тепловой энергии бюджетной организациям. И город э, осуществил предоплату по этим договорам в сумме 555,6 тысяч гривен. На прошлой неделе мы получили эти деньги с казначейства и тут же в полном объеме были отправлены не на газ. Мы надеемся, что в связи с тем, что имеется предоплата определенная, нет долгов газа по бюджетным организациям и имеется распоряжение облгаза на открытие этой задвижки на сегодня, где-то в часа в 3-4 КУМК получит разрешение на открытие данной задвижки. Потом дальше идут в принципе, технологические вопросы по запуску котла, который будет подключен к системе циркуляции и теплоноситель пойдет на город. Но все это зависит в принципе, от решения на нафтогаза по выделению лимитов, либо по политическому решению на пуск теплоносителя. Александр Леонидович, так, все подробно, подробно, подробно рассказал, значит, скажу проще двумя словами. То есть город, городская теплосеть, значит, сети и, значит, ТЭЦ готовы к пуску тепла на сегодняшний день, то, что сказать, сказано было, что стоит значит, система по циркуляции. Порывы, которые есть на сегодняшний день, они были и в прошлом, и позапрошлом году, и всю жизнь они были при Это штатная, значит, штатная ситуация, ничего тут страшного нету. Сегодня должен решиться вопрос о том, чтобы подать газ разрешить, сказать, брать газ для растопки, значит, котлов. Я думаю, к концу дня он должен решиться. Если же он не решается, то решится, допустим, завтра, в ближайшее время. У меня в субботу была встреча с нашим народным депутатом Крышиным, то Значит, тот же самый разговор был по этому вопросу. Сейчас они в области занимаются тоже этим вопросом. Так что я думаю, что в ближайшее время будет все нормально. То, что сказать, сказал Александр Ленинович, одновременно будут в первую очередь, конечно, запускаться в садики, в первую очередь, значит, больница то, что у нас сегодняшнего дня дети ушли на осенние каникулы, это даст нам возможность сэкономить немножко денег для Горано. Но перед тем, за 2-3 дня до того, как дети будут выходить с каникул, мы затопим туда школы, чтобы здания школ прогрелись. Ну, естественно, параллельно будет подключаться и весь жилой фонд.